Помните ситуацию, когда говорили, порвешь куртку, убью, и вот ты порвал? Сука, каждый ребенок во дворе умел шить, паять и клеить. Один умел вязать, потому что жил с бабушкой. Однажды зацепился за забор свитером, который она вязала полгода. Сука, распустила самым воротника. Так побежал домой, за 15 минут связал два на всякий случай. Страшнее порванной куртки было только, когда ты гулял где-то в соседнем дворе, вернулся в свой, а тебе, говорит, тем мать искала. По улице, в халате и тапочках. И ты такой, сука. И она сзади, что ты сказал? Скука, говорю. Скучно во дворе. Пойдем домой, пару недель посидим. Надоело это лето. Не люблю.